купались в нашем чудесном Лазурном море. И посадили, наступали в песок, который выглядит как белая халва. Вкусный, мягкий, теплый. На следующий день начался дождь, и у нас не было выхода к моим краям. И вот мы находимся на самой большой, самой главной пирамиде, которая называется Chicken Itza. И вот мы начинаем съемку и показ, демонстрацию нашего фильма на Chicken Itza. Это вот самая большая пирамида. Это все место называется Chichen Itza. И вот Мика вам показывает. Если камера работает, то вы увидите. In some carvings was depicted like a blonde guy, you know. But in other paintings, in other carvings, the same man was depicted like a black man. And listen, please, because this is very interesting. In my country, before the Maya, before the Toltec, before any other culture, existed a mysterious culture or civilization called the Olmec, and the Olmec were black. Believe it or not, this is still very mysterious, and this is what my friends, many people still are looking about to try to find out the truth about this race. I must tell you that there are some millions of people that believe that the man I'm talking about was his. Собирается совершить преступление, и ты хочешь продать эту пленку очень дорого. Зачем снимать? Эта пирамида 70 метров высотой. Ничего страшного, если бы я поднялась на нее. Доска была разъяснительная, что это кто-то был похоронен, например. Место хоронения какого-то вождей каких-то там или что-то такое. Или хотя бы доска, что мы здесь побывали. Но эту доску еще установили. Через 40 лет, когда мы умрем. Подожди, когда она будет ползти. Или она больше не собирается. Теперь она будет спускаться. Нет, она еще немножко Thank you.
ступеням Эрмитажа ты в сумерках приди. И без тепла и света забытые века атланты держат небо на каменных руках. Здесь тоже разновидность атлантов, которого держат символический небесный свод. На каменных руках атланты из племени инков. Пожилая больная женщина будет на четвереньках спускаться вниз, полусидя, полулежа. Окей, let's go. Итак, начали. Спускание. Вика, у меня не будет стремлений ползти ползком по ползновению. Я буду идти, а не ползти. Сначала на руки, потом на ноги. Ох, как смешно. Люба, что значит не бизнесмены в этой бедной стране? Что значит, смотри, бедная страна, вот доллар бы уже американцы сразу бы брали. И люди с удовольствием бы ездили наверх на фуникулёре. Ну. А так эта баба до сих пор ходит. Мы уже тут 15 минут ходим, она никак не сползёт. Так поняли, что это платформа Венеры, это платформа, на которой жарили Венеру. После этого остались одни жареные камни. Посмотрите, ничего больше. Нам мексиканцы тоже показывают свои руины. Handle the garments or the sweat.
Well, so my friends, this is the most favorite temple for many investigators. Because again, as you enter, you find the size of procession. As you can see, they protect part of the body. When they protect the shoulder, the right one, they didn't protect the left. When they protect the middle down here, they didn't protect. Here, take a look. They protect one. So right, the other one is just the crane. They protect here the ankles, and the other one, no, it's not. This one, as you can see, has a protection all over around the chest. He has protect from here to the right. He has holding here something like what? Like a rag. Take a look. And the rag is formed, taking the form something like this name. One more time. There are seven players. Okay? Seven players represent something like what? The lucky number. The 7% of the energy with the moon is taken from the sun. In special, they practice this game when they used to practice. Most of the time, the people who offering this own life at that time, they were living in this paradise, in a special state. We can see here, come on, it's all right. That means that represents something like the sun, in a special. And as you can see, inside of the wall, you can see there is a what? There is a skull, and the skull is talking. This one, look. He has a pretty nice dressing and looks much better. Even the stick of the scepter, you can see the nail part. You can see. Не руины. Последний кёрс, который мы вам показываем, резьба на камне древних. Вот, может быть, один из них положить в сумку и продать с аукциона. Для аукциона мы бы, наверное, выбрали вот этот вот череп на розовом камне. Посмотрите, как он выразительный, прямо как без носа. Но ничего, чем?
Подожди. А я тебя сниму, подниму. Не надо. Наверх пирамиды, 62 ступеньки вверх, а вот это сфинкс, вот он спирается на сфинкса, чуть не упал, Лёбушка, дорогой наш, ну жарко что ли? О! Окей. Thank you.
карта. Мы и тут нашли бронзу. Это, конечно, самое интересное. Вон еще есть мика. А эту леди зовут фирма, автор тот же, что и Пандоры, Виктор Гутиеррес. Виктор Виларелло. Номер 3 из 31. Работа 1900. Это наша неспетая песня. Это то, что мы приняли, когда мы покупали пакет за наш отель. Но мы в Миле Туркеза. И сейчас мы посмотрим отель, который виден в ночном полумраке. Не знаем, как это отразится на пленке, но мы попытаемся. We'll try to do all our best. Знаешь, мне что-то напоминает, только намного менее красиво. Отель Тропикана. Слышишь? Отель и Кассино Тропикана в Лас-Вегасе. Сюда бы немножко неона добавить. И немножко фантазии чуть-чуть. Но было бы дивно красиво.